Кинофраншиза «Терминатор», первая часть которого вышла в далеком 1984 году, американский научно-фантастический боевик режиссера Джеймса Кэмерона, который стал культовым и положил начало франшизе. В центре сюжета противостояние солдата Кейла Риза, он же Майкл Бин, и робота-терминатора, он же Арнольд Шварценеггер, прибывших из постапокалиптического 2029 года в 1984. Цель киборга – убить Сару Коннор, она же Линда Хэмилтон, мать будущего лидера сопротивления Джона Коннора, чтобы предотвратить его рождение. Фильм имел коммерческий успех. При бюджете в чуть более $6 миллионов он собрал более $78 миллионов в мировом прокате. Благодаря картине слово «Терминатор» стало нарицательным, а фраза Арнольда Шварценеггера «I'll be back» вошла в число самых известных киноцитат. В 2008 году «Терминатор» был включен в Национальный реестр фильмов США. Среди актеров, снявшихся в фильме, есть те, кто ушел из жизни. Эрл Боен сыграл доктора Питера Зильбермана, психиатра, который появлялся в первых 3 частях франшизы «Терминатор», «Терминатор 2. Судный день» и «Терминатор 3. Восстание машин». Боен – единственный актер, помимо Арнольда Шварценеггера, который снялся во всех 3 первых фильмах. Родился 8 августа 1941 года в Нью-Йорке. С 1965 года работал в кино, на телевидении и в дубляже. Озвучивал персонажей в мультсериалах «Лига справедливости», «Чокнутый», «Зорро», в видеоиграх World of Warcraft, Metal Gear Solid 2 и на радио. В 1970 году женился на актрисе Кэрол Кин, которая умерла в 2001 году от рака. В 2008 году Боен вступил в новый брак. Осенью 2022 года у актера диагностировали рак легких 4-й стадии. Он скончался 5 января 2023 года на Гавайях в возрасте 81 года. Лесли Хэмилтон, сестра-близнец Линды Хэмилтон, сыгравшей Сару Коннор. Лесли появилась в нескольких сценах «Терминатор 2. Судный день» в качестве дублерши сестры. Она изображала Сару Коннор в сцене перепрограммирования процессора Терминатора и в эпизоде, где героиня наблюдает за собой, играющей на площадке с маленьким Джоном. Родилась 26 сентября 1956 года в Солсбери, Мэриленд. По профессии была медсестрой, работала в отделении неотложной помощи. Позже перешла в хоспис. В 90-х годах переехала в Маунт-Лорен, Нью-Джерси. У Лесли остались 3 детей – Эшли, Адам и Кендалл, а также 2 внуков – Луна и Олли. Скончалась 22 августа 2020 года в возрасте 63 лет. Причина смерти не разглашалась. Билл Пэкстон сыграл роль панка Джонни, у которого Т-800 забирает одежду в начале первого фильма. Пэкстон – первый актер, которого убивает Терминатор в франшизе. Родился 17 мая 1955 года в Форт-Уэрте, Техас. Известен по ролям в фильмах «Чужие», «Смерч», «Титаник» и других. Был женат на Луис Ньюбери. В браке родились 2 детей – сын Джеймс и дочь Лидия. Скончался 25 февраля 2017 года в возрасте 61 года. Причиной стал инсульт, вызванный осложнениями после операции на сердечном клапане и аорте, которую он перенес 24 февраля 2017 года. В детстве Пэкстон страдал от ревматизма, что привело к проблемам с сердцем. Пол Уинфилд сыграл офицера полиции Эда Тракслера, который пытается защитить Сару от Терминатора. Родился 22 мая 1939 года в Лос-Анджелесе. За карьеру снялся почти в 120 фильмах и сериалах, а также работал в театре и озвучивал мультфильмы. Был открытым геем, его партнером с 1972 года был архитектор Чарльз Джилан-младший, который умер от рака костей в 2002 году. Пол Уинфилд скончался 7 марта 2004 года в Лос-Анджелесе от инфаркта миокарда. Последние годы страдал от ожирения и сахарного диабета. Франко Коломбо сыграл Терминатора в сцене про сон будущего в первой части франшизы. Родился 7 августа 1941 года на Сардинии. Итальянский бодибилдер, актер и боксер, двукратный обладатель титула «Мистер Олимпия», близкий друг Арнольда Шварценеггера. В 1969 году вместе со Шварценеггером эмигрировал в США. Был женат на Деборе Дрейк. У пары родилась дочь Мария.
погиб 30 августа 2019 года на Сардинии. По предварительной версии, у него случились проблемы с сердцем во время купания, он начал тонуть. Спасатели вытащили его из воды, но до больницы он не доехал. Смерть была зафиксирована до прибытия в госпиталь. Дик Миллер сыграл роль владельца оружейного магазина в первом «Терминаторе». Родился 25 декабря 1928 года в Бронксе, Нью-Йорк. Мастер эпизода, на его счету более 100 ролей в кино и на телевидении. Известен по фильмам «Солдатики», «Байки из склепа», «Рыцарь-демон», «Гремлины». В молодости служил в вооруженных силах и занимался боксом. В 50-х годах переехал в Лос-Анджелес, где работал у Роджера Кормана. Был женат на Шейле Элейн Халперн. У пары родилась дочь Барбара. Скончался 30 августа 2019 года в Толука-Лейк, Лос-Анджелес, в возрасте 90 лет. Смерть наступила по естественным причинам. Антон Ельчин, американский актер российского происхождения, который сыграл роль молодого Кайла Риза в фильме «Терминатор. Да придет спаситель». Родился 11 марта 1989 года в Ленинграде, нынешний Санкт-Петербург, в еврейской семье. Его родители были профессиональными фигуристами в парном катании. Когда Антону было полгода, семья эмигрировала в США. В Америке отец Виктор стал работать тренером по фигурному катанию, а мать Ирина – хореографом ледовых шоу. Ельчин начал актерскую карьеру в раннем возрасте. Известность ему принесли роль в сериале «Умерь свой энтузиазм». Также он сыграл Павла Чехова в фильмах франшизы «Звездный путь». Среди других работ – роли в фильмах «Ночь страха», «Как сумасшедший», «Странный Томас», «Моя девушка-зомби», «С 5 до 7», «Время любовников» и других. Последней работой Ельчина стало озвучивание персонажа Джима в мультсериале Гильермо дель Торо «Охотники на троллей. История Аркадии». С рождения Антон боролся с муковисцидозом, тяжелым наследственным заболеванием. Подробности о его болезни стали известны только в 2017 году, когда родители актера основали благотворительный фонд его имени, помогающий молодым людям, вовлеченным в искусство, но страдающих от хронических заболеваний. Антон Ельчин погиб 19 июня 2016 года около своего дома в Студио-Сити, Лос-Анджелес, Калифорния. Актер вышел из своего автомобиля Jeep Grand Cherokee, поставив переключатель передач на паркинг, но автоматическая коробка передач самопроизвольно разблокировалась. Тело Ельчина оказалось зажато между бампером покатившегося автомобиля и кирпичной колонной у ворот его дома. Смерть наступила от травматической асфиксии. Трагическая ирония заключается в том, что за несколько месяцев до инцидента, в апреле 2016 года, эта модель автомобиля была отозвана производителем после того, как федеральные регуляторы обнаружили, что конструкция системы переключения передач может ввести водителя в заблуждение и потенциально привести к самопроизвольному движению транспортного средства. Похороны Антона Ельчина состоялись 24 июня 2016 года на еврейском кладбище Маунт-Синай. Позднее, из-за запрета на установку скульптур на этом кладбище, актера перезахоронили на кладбище Hollywood Forever, где на его могиле был установлен бронзовый памятник, статуя Антона в полный рост.